Здравствуйте. Как ты оспорил? Проверьте. Угу, проверю. Сейчас, секунду, я получше проверю. Сейчас вернусь, секунду. Где проверять можно? Вот сюда обозначьте. Сейчас, у меня просто рыбалка предстоит. Плевать будет? Ну я сейчас проверю. А, стоп, надо червяков. Она живая? Блять, она копченая. Да она не копченая. Как она клюнется, намёрзла. Да она клюнет, я уверен. Оп. Сейчас она разморозится, и тогда как клюнет. Мне кажется, она не клюнет. Все будет. Так. И что, давно с друзьями рыбачишь? 3 года ни разу еще не словили ничего. Ну, скорее всего, в удочке дело. Да, удочка просто. Ага.